в одном дворе уже который год жил одноглазый безухий кот. К тому же у него был сломан хвост и лапа от бедра наперекос. Ходил, как бы подпрыгивая, кот, и кличка у него была урод. Всем детям, что играли во дворе, кота касаться строгий был запрет. Со всех сторон тот кот гонимым был, но он, казалось, всех и вся любил. И кто его камнями отгонял, об ноги тех он терся и мурчал. А дворничиха хоть была в летах, порой лила из шланга на кота. И тот смиренно под струёю мог удрать, как будто было невдомёк. Особенно тот кот детей любил, стремглав бежал к ним, радостно вопил. И на руки его кто если брал, он блузку или пуговку сосал. Однажды кот нарвался на собак, увидела одна девчушка, как два страшных пса его терзали в раз, под режущую слух команду фас. Бесстрашно подбежав, девчушка та схватила полумертвого кота. Он задыхался, он едва дышал и морду след слезы пересекал. Она бегом несла его домой, ведь он еще почти что был живой. А кот пытался в этот миг мурчать и даже ее пуговку сосать. Он умер у девчушки на руках, глаз золотой смотрел на облака, и долго у подъезда своего она сидела, глядя на него. И сострадание вмиг открыло ей, и сделала девчушку ту добрей, что за уродством даже у котов бывает беспредел.